покорных сердца. Всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимнейшего Сына Своего, на хвалу верую складает грешный. Смилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобой живи и благодать на веки вечные. О Иисус, наименейший открытие роду людского, глянь на tych, кто покорно смиряется до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность и доверно лежить хочем. Сегодня каждый из нас щиро отдается наисвятейшему сердцу Твоему, как еще раз з'єднатися с Тобой. Многие еще не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебя, покажаючи заповедями Твоими. Змилуйся над нашим и предули всіх до святого. Святые Артемиды Михаиле, держи нас в смирении, будь нам обороною, супроть искусства и пастора злого духа. Покорно просим, нехай я вознищий сам Бог, а Ты, князь войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и инших злых духов, якие нас Богу душ смоют во свете. Аминь. Боже, Ты нам успомни свои руки, просим Тебя, поможи нам, как так шанувати святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завжди отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь, владаешь на веки вечные.
Amen. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіма вами. І з Духом Твоїм. Друзі, очень приятно, на начале Святой Мши. Нас так трошки больше, значит, башка треба сподіватися, що небезпеки так само. Сьогодні, весь місяць червень, молимося за серце Ісуса, але сьогодні перша субота місяця, тому молимося про заступництво Матері Божої, за грушу Матері Божої Аньольської в нашій парафії, для всіх євдільників, хочуть потребує ласки і заступництва на кожний день. Как мы могли год назвать наисвятейшую офяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному и Господи, что согрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Читаємо другого послання святого апостола Павла до Тимофія. У Милована, перед обличчям Бога і Христа Єсуса, який буде судити живих і мертвих, Його об'явленням і володарством я закликаю тебе. Проповедуй слово, будь настойливым у сприяльном и несприяльном часу, острачливый, поправляй, заохочивай з усей терпимостью и научанию. Бо настала пора, коли не будуть зносити здорового учення, але поводле власних пожадливостей почнуть помножать себе наставников, как те робили им в уши, и отвергнуть слых от правды, и звернуться добавить. Але ты будь тверезый во всем, выдремливай зло, здесь справу проповедников доброй новины, вспомни свое служение. Бо я уже проливаюся, яка вера, і настав час моєго одиходу. У добрій боротьбі я змагався, віру скончив, віру заховав. Нарешті рятується мені вінок справедливості, який дасть мені Пан, справедливий суддя, у день той, і не тільки мені, але усім, хто полюбив його об'явлення. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Вусне моє будуть, а пішах твоє збавлення. Вусне моє будуть, а пішах твоє збавлення. Вусне мої наповнені твоєю хвалою, твоєю вірючу кожний день. Не откидай меня у старости, не покидай меня, коли мои силы
У той час Єсус сказав народу навчаючи: «Остерагайтеся книжників, які люблять ходити у довгих шатах і при вітанні на ринках, і перші лавки в синагогах, і перше місце на гостині. Тие, хто об'їдає домов дом і на показ довго молиться, отримають найтяжейший присуд. І сівши насупроть скарбонки, він назирав, як люди кидали грош у скарбонку. Многие богатые кидали их много. И пришла одна бедная вдова и укинула 2 лекты, что складая чверть акса. Покликавши учнів своих, Иисус сказал им: «Сапраўды кажу вам, что гэтая бедная вдова укинула больше за всех, кто кидал в скарбонку. Бо все кидали маючи лише, а яна, будучи не оставши своей, укинула все, что мела, увесь пожиток свой». Гэта слово Бога. Слава Тебе, Христе. Дорогие, прочитавши сегодняшнее Евангелие, послухавши, я думаю, что все можем однозначно сказать, что Иисус звертає увагу не на колькость, але в першу чергу на якость. Маючи на увазі эту вдову, которую зауважил, которая принесла опошнее, что мелко. Я коли читав сьогоднішнє Євангеліє, то неким чином чув з постом, в некоторых місцях правил дотичить грошей. Вспомнил себе такую ситуацию, когда мы с одним из братов были десь там за межой и изведывали разные историчные коштовности. Ось зайшли у протестантскую церкву. Ось зайшли в такий момент, йшло набожество і збирали коллекты, збирали гроші. Ось, ну, и мы там не собирались оставаться, мы так зайшли, стали в дверах, ну и проглядели. Ну и, конечно, что их збирали где-то нас так само, да. Но у нас, конечно, бедные коррупционные гроши не мають. Я показываю, что нема у них ничего, нема, а он так настойчиво стоит, красиво этим вот кошиком, да. Просто поки ми не вийшли. Ось, а ще інша ситуація, так само, пам'ятаю, коли клерики молитву, так само збирали колекту по костюлі. І такі ось були знову ситуації, де, ну, вдома, що просто люди там звертали увагу, хіба що хто скільки кладе. Тому що цей кошик, але пам'ятаю, що мені такі ось моменти декілька разів було так, що хтось просто руку суне туди, да, і що, ну, як будто ви нічого ложите. Так само такі моменти бувають. Але, что хочу сказать, рассказывающий вам это, что Иисус не звернув увагу на тих, хто кидав шмат, хто приносив шмат. Не звернув увагу на їх заслуги, але звернув увагу на эту бідну вдову, яка дала опошнє. Чому так? У Бога не лічиться колькость, лічиться якость. Бог глядить глибее, чем человек, бачить глибее, глядить на серце человека. И, конечно же, можно разные речи робить на показ, але не в этом сердце. Потому что можно людям нечто показать, а Богу не отримається, тому що Він бачить наше серце. Тому сьогодні, нехай це слово буде для нас так само таким напомином про то, що Бог бачить нас, наше життя. І так само не випадково то, що ми є тут і сьогодні, зараз. Не випадково то, що Він нас вибрав на своїх усиновлених дітей. Не випадково, що Він про нас так само клопотиться. Не випадково то, що дає нам різні випробування, які нам болять, які нас ранять.
але для того, как мы были мощнейшими, для того, как наш довер Богу повеличивался, как наши сердца возрастали в Божьей любови. Сегодня Святой Павел в листе до Тимофея захочет его проповедовать слово, кажучи, что будь настойним, сприяльний і сприяльний час, а спрешли, поправляй, захочли, душою терпеливістю навчання. Ну, это християнское життя, а спрешли, поправляй, змагайся, иди наверх, потому что Бог тебе выбрал, Бог тебе полюбил и отдал свое життя. Аминь. Подякуємо Пану Богу за скероване нас слово з віри, про заступництво Найсвятішої Панни Марії, уж не що до його супольні простори. Молимся за Святый Костел, как верно следовал Наисвятейшую Панну Марию в молитве и уверенным служению Богом и людям. Тебе просим. Выслухай нас. Молимся за доброчинные организации, как они знайшли новых супрацовников для своей охвярной працы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за состарелых людей, про яких ніхто не клопотиться, как их лёс был необъятным тым, кто має махчимость им допомогчи. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Кто стал оферу несправедливого обвинувачення, как они спознали допомогу Бога, який ведає про сумлінність і чистоту їх серця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, потребных ласках и обете Мати Божией для оружия Мати Божией монете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех супрацовников службы охраны здоровья, как Пан Бог подтримливал их у штуденной працы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных к Тарапана, как мы кировались в своем житии любовью. Тебе просим. Просим, прими, Боже наш Отче, просим, прими, Боже наш Отче, просим, прими все, что мы от Тебя маем в жизни, нашую радость, боль, красу и любовь, Отче, просим, прими. Пан Богу нашему. Годно это и справедливо. Справді годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы прославляем Тебе, Боже, за цуды, якие Ты учинил у своих святых, отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню и величаем Тебе словом и учинил на всей земли, и свою милосердность распростер на все поколения. Ты глянул на покору своих слуги и прозрел. Подобним чином повячили, узяв килих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з нього все, бо это есть кровь вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память».
Это великая таемница веры. Аминь своим, вызнаем Твое распрощение и чаяем Твоего присягания. Uspominajući śmierć i mертвых повстание Твоего Сына, открываем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, кому-щик нас примай И хвала, разу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, как нас научил Иисус Христос. Святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы платим нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны, а не всяко неспокойно чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарите его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з нами. И с Духом Твоим. І радайте ближньому з нами супокой. Божий, який береш на себе грехи світу, смійся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоем. Любил нас, безмерно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, как бывшая куда неба
Молимся. Милосердный от вечного избавления, просим Тебе, щедро надели нас усими потребными ласками, как мы неспынно вдоскональвались в христианских цнотах, раз Христа Пана нашего. Дякую за спільну молитву всім. Завтра урочистоść Najświętszej Trójcy. Zapraszam. Tak samo na Świętej mszy będzie zamiana tajemnicą żywego różańca i papska miesiąc czerwień. Молимся, как тыя, хто пакутуе, знайшлі шлях жыцця, дазволіўшы дакрануцца да сябе к сэрцу Езуса. Молимся так само и всех, кто терпит, за хворых, кто покутует, как Бог был для них легкое утешение. Примите Божие благословение. Хвала с вами. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Надеюсь.